1988-1989 и начали говорить там про uh -huh. крымских татар. Почему они хотели вернуться? Ну там уже жизнь есть, да, уже побудована, там, наверное, квартира или дом там у каждого был. Почему вы решили вернуться? <клес> наверное, в человеке всегда живет, знаете, такое, э, родина, говорят такое. У меня, конечно, э, Поразило. Мы до переезда жили в Самарканде, это такой mm -hmm. исторический древний город. Но ну, это был довольно большой город по, по советским меркам, это развитый город был. А мы первые переезжающие попадали, заселялись в глухих деревнях где-то, где добраться было тяжело. Меня удивило, что мы попали в такое место, где никто толком ничего не, не развивал. То есть все это на уровне, как сказать, такого отсталого села было. Когда они видели это жилье, которое в 40-х, 50-х годов, они не могли понять, как вообще там можно жить. То есть, хотя многие на тот момент жители именно в, так, в таком жилье и проживали. Агрессии на было вот, до вас, да, вот приехали? Нет, местные жители не были агрессивны. Когда ты заходишь, бабушки, да, на праздники, там у нас обычай такой на праздники к старикам заходить, руки целовать, поздравлять и все такое. И когда вот эти все вот кофейные мероприятия, да, вот это, как говорится, сладкие, заканчиваются воспоминаниями о Крыме, да, есть такой Крым, и когда какая-то маленькая баночка варенья кизилового, да, который кто-то из родственников там в отпуск поехал, там привез несколько литров того варенья, и это варенье по всей родне по 200 грамм кому-то раздается, и когда эта бабушка берет эту косточку, съев варенье, косточку выплевывает, и вот такие слезы текут, и она говорит, что была вот там у нас родина, там вот фасоль сажали, там, говорит, овец спасли, там мои, говорит, предки похороненные. Вот это мы наверное, вот говорят же, да, с материнским молоком, да, впитывали. В начале 89 -го года, 1989 семья уже выехала. И кем был вы вообще вражен, такой их ну, ну, вы можете представить международный аэропорт Ташкентский, да, я не буду говорить Ташкентский, а просто международный аэропорт, и мы прилетаем, да, ну, наверное, я не знаю, какой-то ПГТ и какой-то аэропорт непонятный. Ну, как будто, знаете, вот, к примеру, вот сейчас, ну, я не говорю Дубай, да, ну, к примеру, вот, с, ну, к примеру, с Киева да, выехать и попасть куда-то, ну, например, в Каховку. А потом, уже, когда приехал в Крым, вот как было еще до этого сказано, я столкнулся с тем, что мать с образованием, с профессией, все, не может устроиться на работу, потому что нет прописки прописку не дают, потому что нет работы. народ наш пережил. это знаете, как вам сказать, много потрясений, да? вот это советское государство, оно как деды наши говорили, вот лично мои деды говорили моему отцу, да? а мой отец мне сказал, это государство говорит, пришло вот так говорит, с протянутой рукой и вот так же говорит, с протянутой рукой говорит, оно уйдет. и так оно произошло вот с этим Советским Союзом. это -то в прошлом году весной э, умер. Ну, наверное, я даже не знаю. Я не представляю даже сейчас реакцию на то, что сейчас происходит в Крыму. Иногда я себе думаю, может, может это и к лучшему. Ну, глупо, наверное, звучит, но я не представляю даже его реакцию. Дехто кто из моих друзей в Крымцев, вважает, что Украина их кинула. Чи вважаешь ты так само? Ну, во-первых, как сказал один мудрец, мы никогда не узнаем всей, конца всей истории. Это однозначно так. Не знаю, тяжело судить. Есть такое изречение, и оно абсолютно правильное. Листочек не упадет с дерева без воли Всевышнего. Об этом себе очень часто напоминаешь. Мы живые люди. Это тяжело действительно применять и принимать на практике. В своей жизни, но. Ну, как-то вот так. Тяжело об этом судить. То, что пытались, то, что сильно татары пытались, это однозначно так. То, что татары там ходили и размахивали украинскими флагами, это однозначно так. Это я знаю со слов братишки, который живет в Крыму, и так далее, и так далее. Но у людей есть семьи, дети и как-то людям надо жить. Очень все, очень непросто.